все в жизни связано и сегодня мы приступаем к вязанию последней заключительной третьей части э, свитера паутинки реглан погоном в третьей части мы с вами закроем э, низ изделия свяжем рукава и обработаем горловину кто еще не подписан на мой канал подписывайтесь жмите колокольчик чтобы не пропускать новые выходы новых мастер-классов или э, отдельных частей мастер-классов, которые я записываю, и кому нравятся изделия, и нравятся модели, фасоны мастер-класс, ставьте лайки. А сейчас можем приступать. Так, тело свитера довязано. Сейчас я покажу вам, сколько сантиметров я провязала в длину вы вяжете на свой рост и по своему желанию на свое усмотрение у меня вот я буду мерить от подмышек 35-36 сантиметров где-то в длину получилось может даже вот 37 и теперь я буду закрывать край значит край закрывать будем иглой в две нити. Значит, отмеряйте кончик нити такой, чтобы приблизительно вы понимали, что вам хватит закрыть. Метров пять, я думаю. Вот такая игла у меня с широким ушком. И, и закрывать будем с изнаночной стороны. Вот таким образом. Значит, в две нити складываем. И закрываем следующим образом. Значит, на себя, за передние душки, которые ближе к вам, под две петли вводим иглу и протягиваем нить. И теперь от себя только теперь за крайнюю петлю, за переднюю душку крайнюю петлю. Тоже протягиваем нить и снимаем одновременно эту петлю. Не затягивайте, чтобы край не был затянут. Еще раз. На себя за передние душки две крайние петли. И от себя одну петлю. И снимаем ее. Не затягиваем. Снова точно так же повторяем на себя через две душки. И от себя крайнюю петлю и снимаем ее вот таким образом у нас закрывается вот с этой стороны вот таким образом и следите за натяжением нити так до конца ряда закрываем самостоятельно вот я немного закрыла и хочу показать вам как получается вот так с лицевой стороны вот так цепочка вот такая выходит и с изнаночной стороны вот так все продолжаем дальше за две душки на себя и за одну от себя и снимаем снова за две душки на себя. И за одну от себя. И снимаем. Продолжаем. Ну вот, низ у нас закрыт. Для того, чтобы его немножко уплотнить, и э, для того, чтобы исключить момент подворачивания заворачивания низа можно его обработать еще дополнительно крючком точно так же как мы будем обрабатывать с вами горловину в том в том разделе где я буду показывать как крючком обработать горловину вы можете посмотреть и точно так же пройтись по низу нашего изделия Значит, тело свитера у нас готово, можно приступать к вязанию рукавов. Так, итак, приступаем к вязанию рукава. Для этого мы на основные спицы 4,5 длиной 40 см переснимаем все петли, которые мы снимали с вами, когда отделяли рукава от туловища. В зависимости от вашей плотности вязания. Приблизительно должно быть количество петель снятых 49, 51, может быть, 53, если вы слишком туго вяжете. Вот где-то примерно в этих количествах это не та цифра, которая должна быть четкой, просто плотность вязания у всех разная, и количество петель может быть разной, потому что прибавок количество рядов с прибавками тоже может отличаться снимаем все петли так пересняли основные петли которые снимали и теперь нам нужно будет с вами поднять петли подреза и между петлями подреза и петлями которые на спицах тоже поднять по 2-3 петли в зависимости от того какое расстояние у нас образуется можно поднимать двойные петли можно поднимать таким образом чтобы как можно меньше отверстий у нас вот здесь образовывалось с вами вот так и петли подреза тоже распускаем и поднимаем здесь у нас на рукавах нет никакого рисунка поэтому точное количество петель не имеет значения. пускаем дополнительную нить. еще на так и здесь точно так же с этой стороны поднимаем несколько петель Так, подняли все петли, теперь присоединяем основную нить. Вот так с хвостиком. Хвостик я уже там вам в предыдущих своих мастер-классах рассказывала, для чего я оставляю кончик нити. Для того, чтобы, если у нас не удастся провязать без лишних отверстий, то этим кончиком можно аккуратно подтянуть, потом при помощи иглы подтянуть эти отверстия. Значит, присоединяем нить. И теперь будем вязать с вами просто круговыми рядами лицевыми петлями. Однако нам нужно здесь середину выбрать середину. Вот мы поднимали с вами петли подреза. У нас их было... Изначально мы набирали 5 воздушных петель. После того, как мы поднимали, их у нас должно было оказаться 4. И вот мы 2 средние петли должны отделить маркерами. Потому что с одной и с другой стороны между ними мы будем де делать убавление в каждом десятом ряду. Значит, провязываем несколько петель лицевыми петлями. Вот те, которые мы с вами поднимали, их можно провязывать скрещенными, для того, чтобы не образовывалось отверстий. Вот таким образом. Это только в первом ряду. Так, и смотрим центральные петли. Вот у нас две центральные петли. Мы их отделяем маркерами. С одной стороны. Затем две петли провязываем. И второй маркер. Так, от второго, вот от второго маркера это у нас будет считаться начало ряда. И вот мы начинаем с вами вязать первый ряд. Надеваем счетчик рядов и начинаем отсчитывать ряды. Так, здесь у нас те петли, которые мы поднимали. Смотрим, каких удобнее привязать без отверстий. Два. все дальше пошли петли рукава уже. Итак вяжем с вами по кругу 9 рядов. в десятом ряду встречаемся я покажу как э, будем делать убавки. провязала я 9 рядов это у меня начинается сейчас десятый ряд и в десятом ряду мы будем делать убавление. Две убавки будем делать с наклоном влево и с наклоном вправо. Значит, в начале ряда у нас будет идти убавка с наклоном вправо. Мы сначала провязываем лицевую петлю и затем возвращаем ее на левую спицу. И набрасываем предпоследнюю пред, пред петлю на провязанную. Переснимаем и подтягиваем. Все, теперь просто лицевыми петлями провязываем до конца ряда не довязывая 2 петли до первого маркера так вот у меня 2 петли перед маркером и нам нужно сделать убавку с наклоном влево для этого мы первую петлю снимаем на правую спицу провязываем вторую петлю и снятую петлю перебрасываем на провязанную вот таким образом она у нас смотрит влево все, в десятом ряду мы сделали с вами первые две убавки. На этом этапе нужно посмотреть, как у нас здесь набрались и поднялись петли под мышками, не образовалось ли ненужных отверстий. Вот у меня нормально, видите, вот не образовалось никаких отверстий лишних, поэтому я вот эту ниточку Кончик просто перетяну на изнаночную сторону и там ее закреплю. Если у вас образовались некоторые отверстия, вы при помощи иглы и кончика этой нити подтяните аккуратно с обратной стороны и тоже закрепите эту нить. Для того, чтобы потом в узком рукаве этого не делать, когда будет рукав полностью связан. Так, теперь весь рукав вяжите самостоятельно убавки будете делать в каждом десятом ряду. Вот в десятом мы с вами сделали следующую убавку в двадцатом, тридцатом, сороковом и так далее. До 80 ряда делаем убавки включительно. Включительно до 80 ряда делаем убавки. После 80 ряда меряете свой рукав. И если не слишком он узкий, то можно еще сделать в 90 и в сотом. Если вы считаете, что уже ширина достаточно убавлена, то дальше всю длину рукава просто вяжите без убавлений. Длину вяжите по своему усмотрению и на свой рост. И встретимся с вами, когда рукав будет связан и будем закрывать с вами петли. Все, продолжаем самостоятельно вязать. Так, довязала я рукав нужную мне длину и сейчас будем закрывать. Когда закрою рукав, тогда померяю вам в сантиметрах и покажу, ну, какой длины у меня получился. Так, значит, закрываем рукав следующим образом. Здесь у нас, как я уже говорила, не будет никаких резинок. Будет свободный рукав. И закрывать будем так. Значит, первую петлю мы с вами провязываем. Вторую тоже провязываем. И набрасываем на нее предыдущую петлю. Старайтесь не слишком затягивать. Снова провязали и предыдущую набросили. Вот таким образом будем закрывать край рукава. Сильно не стягиваем. Вот такой край у нас получается косичкой. Продолжаем. Вот я закрыла первый рукав, соединяем просто начало и конец нашей цепочки и закрепляем нить. И теперь я померяю в сантиметрах, какой у меня вышел рукав, но вы ориентируйтесь на свой размер. Сейчас разложу. Я от начала и если до того момента как мы начинали его вывязывать вот до этого треугольника вот у меня получилось 60 61 сантиметр где-то а если до горловины прям до начала горловины вот 73 74 сантиметра у меня получилось все Второй рукав вяжем аналогично первому самостоятельно. И встретимся, когда будем обвязывать с вами горловину. Итак, нам остался с вами последний момент, который мы с вами не сделали. Это обвязка горловины. Мы с вами оставляли определенное количество нити, когда набирали петли. И теперь будем обвязывать крючком. Значит, крючок нужно взять немного меньше, нежели основные спицы. Основные спицы у нас были 4,5, крючок можно взять 4 или даже 3,5. У меня 3,5 крючок. Значит, как мы с вами будем это делать? Мы будем с вами вводить крючок в первую полупетлю нашей косички провязываем петлю. Это только первая у нас начальная такая. Дальше мы вводим во вторую полупетлю крючок, провязываем и протягиваем через предыдущую петлю. Вот так. Снова в первую полупетлю ввели крючок. Протянули нить и через предыдущую петлю. Точно так же следим за натяжением и не стягиваем. Горловина должна быть у нас эластичная. Снова вывели петлю, Ой, соскочила, вывели петлю и протянули через предыдущую Дальше обвязываем самостоятельно. Вот я немного провязала, хочу показать вам, как получается. Вот такая косичка идет по горловине. Продолжаем. Вот и все. Последний штрих закончен. Горловина обвязана. И свитер в целом у нас связан. Третья часть подошла к концу, равно как и весь мастер-класс. Осталось постирать, провести ВТО и можно надевать и носить. Все, на этом у меня на сегодня все. Кто еще не подписался на мой канал, подписывайтесь, потому что впереди много новых интересных проектов. Кому понравился этот мастер-класс, жмите, ставьте лайк и не забудьте, нажать на колокольчик. А на сегодня у меня все. Всем пока!